Проснулся я от стука по стеклу. Сначала подумал, что кто-то стучит в мое окно, но потом услышал стук снова. Из зеркала. Я собрал вещи и съехал из квартиры в тот же день. Хозяин молча принял ключи и ничего не сказал. Спустя несколько дней я решил все-таки написать хозяину. Спросил. Раньше с этой квартирой были странности. Он прочитал сообщение, но не ответил. А еще через пару недель я случайно нашел объявление об аренде. Тот же адрес, те же фото, но кое-что смутило. На одном из снимков в зеркале рядом с кроватью отражалась чья-то фигура, стоящая за спиной фотографа, и я точно знал, что в момент съемки в той комнате никого быть не должно.